Троїцький. пропонує всім нам поетичну композицію. о матерях». У супроводі павлоградського музиканта, поета і співака Сергія Урсулюка. о матерях, таких родних, любів, дорогих, а їх щасливих. и печальных днях Расскажем вам сейчас в стихах своих, Как по ночам болят у них сердца В тревоге за родных своих детей. Живет тревога с ними до конца, С любовью вместе до последних дней. Быкова шуть про матер. Бытый шлях курный пролих удавынул, Проводжала маты сына на вину. Проводжала, йшла за возом за селом, шли дівчата й не співали, як було, як пішов він, не вернувся вже назад. Десь поліг в бою за рідний Сталінград, не одна пройшла зав'южена зима, ждала, ждала мати сина, все нема. Вже із з Берліна повернулися давно, мати дивиться з надією в вікно. Сяде їсти ложку синові кладе, але син з війни не їде і не йде. Чисту ложку витрапілим рушником і полє водою квіти за вікном, квіти буйні, наче струмінь голубий, мов шепочуть, мати-мати, він живий, він живий у кожній квітці ще цвіте. Він живий в саду колгоспів, що росте, він живий у кожній пісні весняній, із якою йшов солдатами бій. Він живий в серцях дітей і матерів, за яких горів у танку і не згорів. Мати вірить у прикмети, сина жде, сяде їсти, другу ложку покладе, квіти буйні, наче струмінь, голубий, мов шепочуть, бочуть, мати він живий. Когда на улице темно, усталый день, как свечка тает Из тысячи одно окно домой дорогу освещает Его дороже в мире нет, ведь это значит ты, родная В окошко смотришь много лет, меня сработает, поджидая Расспросишь, как твои дела, как день прошел не заболела? Уж не обидел кто тебя? Тебе покушать я согрела. Всех благ земных тебе желая, здоровья, счастья, долгих лет. Скажу тебе, моя родная, что ты есть в окошке свет. Пожалейте матерей своих, им не так уж много в жизни надо. Слово доброе согреет хмурый день лучше пухового одеяла. Не ленитесь письма им писать, пусть глаза их радость лучатся, И звонок ваш телефонный в самый раз, в час любой, когда он вдруг раздастся. Столь неприхотливые во всем, пусть порадуются яблочком, конфетки, пусть приходит радость с вами в дом, хоть приезды ваши очень редкие. Пожалейте матерей своих, От работы так они устали, Пусть от смеха внуков и детей радостью глаза их засияли, Хоть в морщинках старое лицо, А душа, как прежде, молодая, Не скупитесь на слова любви. Мама, ты красивая такая, Поспешите, их недолог век. Пусть воздаться им добро старицей. Это счастье слышать мамин смех и попробовать пирог с, с корицей. Есть большое счастье на земле, Отчий дом, светящийся в окне, Где тебя приветит, защитит Мама, что ночами плохо спит. Это счастье, если за тебя мамой иконою поставлена свеча. Мир прекрасен, распахнем сердца для любви, для счастья, для добра. Так берегите матерей, не дайте посидеть до срока, и делитесь теплотой души своей, любви, заботы не бывает много. Прийміть, будь ласка, щиру подяку за такі теплі слова про наших матерів. Весняна симфонія світла, м'якого повітря, галасу міської вулиці, народжує поетичні образи. Прослухайте, будь ласка, дебютний вірш Ірини Колесникової Крошки, виконує творчий дует Євгеній Кузьменко та Жанни Арішаки. Не заплащен, на дівча скочила, страху паля, де і загубила страх. Але руча, як хлопчик і у слід, ту саму хвильку вивіз від паркана, то може бо Беду с и расстану. У голуби я к Весна зелеными стежками, Серый тротуарный макинтош. Там на ветках гонского каштана Воробьи устроили галдеж. С пышными валанами по низу Волосы расписаны пестро, Расцветают яркие маркизы Бесшабажные уличных местров. Аромат кофейный стал вселастным и тайком от глаз влюбленных пар полочным раскрошенным согласным воробью пиванится двором. По за человечным, шепчущим под лиственных высот, прячась за каштановые свечи, наблюдает крохотный народ. Ах, проблемы! Больше по дорожке, а Ах, уж куда я нахально склевываю крошки Павлоградский в Павлоградский серых бровей.